사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이 자리에 성령의 충만함으로 함께 주옵소서. Прибудь на этом месте силой Святого Духа. 오직 예수 그리스도의 언약만 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы держались только завета об Иисусе. 하나님을 바라보는 귀한 시간 되도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы это было время, когда мы будем взирать на Тебя. 하나님께 귀한 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе наши драгоценные приношения. 기뻐 받아주시며 하나님 소원 위하여 사용해 주옵소서. Прими эти приношения с радостью и используй их на Твое усмотрение. 예물 드린 모든 성도님들의 인생을 기억하여 주옵소서. Благослови и помни руки, которые принесли Тебе эти дары. 예수님 이름으로 기도했습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 누가복음 12장 54절에서 59절까지 말씀 Мы 보시겠습니다. рассмотрим Евангелие от Луки, 12 глава, с 54 по 59 стих. Это Новый Завет. Это Новый Завет. 누가복음 12장 54절에서 59절 말씀 보시겠습니다. Евангелие от Луки, 12 глава, с 54 по 59 стихи. 예. 우리 한 목소리로 함께 봅니다. Все вместе прочитаем. 또 무리에게 이르시되 너희가 구름이 서쪽에서 이는 것을 보면 곧 말하기를 소나기가 오리라 하나니 과연 그러하고 남풍이 부는 것을 보면 말하기를 심히 더우리라 하나니 과연 그러하니라. 외식하는 자여 너희가 천지의 기상은 분간할 줄 알면서 어찌 이 시대는 분간하지 못하느냐. 또 어찌하여 옳은 것을 스스로 판단하지 아니하느냐. 내가 너를 고발하는 자와 함께 법관에게 갈 때에 길에서 화해하기를 힘쓰라. 그가 너를 재판장에게 끌고 가고 재판장이 너를 옥졸에게 넘겨주어 옥졸이 오게 가둘까 염려하라. 내게 이르노니 한 푼이라도 남김이 없이 갚지 아니하고는 결코 거기서 나오지 못하리라 하시니라. 아멘. 아멘. 우리나라 속담 가운데 이런 말이 있어요. Корейская пословица гласит: 아는 만큼 보인다. ты сын. 그러니까 내가 아는 것만큼 볼 수 있다. Чем больше я знаю, тем больше я вижу. 네. 그래서요, 사실 많은 사람들이 공부하는 이유가 그거예요. Именно в этом и заключается причина, почему многие люди учатся. 내가 알아야 볼 수 있거든요. Почему? Потому что если я знаю, то я и вижу. 이 돈 버는데 돈을 잘 버는 사람들은 보니까 돈이 흘러가는 길을 안 돼요. Значит, те известные бизнесмены или богатые люди, они стали такими, потому что знают течение денег. 여러분들 이렇게 강가나 바닷가 놀러 가신 적이 있을 거예요. Наверное, вы были у речки или у моря, 그럼 여러분들은 와, 너무 아름답다 이 생각하시죠. и вы же смотрите на эти водные ресурсы и думаете, как это прекрасно. 그런데 어부는 바닷가에 가면 고기가 다니는 길이 보인대요. Но рыбаки, поехав на море или на реку, они видят направление, куда плывут рыбы. 여러분들 바다 가시면 고기가 다니는 길 보이세요? А вы, когда пойдете на, например, речку или к океану, да, видите, как рыбы плывут, то есть куда плывут? 바다가 엄청 넓잖아요. Ведь это большое пространство. 근데 거기에서 어부들은 참치만 골라 잡아요. Но представляете, а рыбаки там вылавливают только дорогую рыбу. 오징어만 골라 잡아요. Например, вылавливают только моллюсков, 왜 осьминогов. Почему? 왜 그런지 아세요? Почему? 고기가 다니는 길을 알아요. А потому что они знают путь, по которому плывут эти рыбы. 그래서 아는 만큼 보인다라고 말을 해요. И поэтому корейцы говорят, чем больше знаешь, тем больше видишь. 그 지난주 금요일 날 여기 석호에서 가게 하시는 파키스탄에서 오신 여자분 한 분이 복음 듣고 예수 영접했거든요. На прошлой неделе, на этой неделе в пятницу, значит, пакистанская женщина, услышав благую весть, приняла Иисуса. 저는요, 한국에 와서 그렇게 장사하시는 외국인들 보면은
참 존경스러워요. Я очень уважаю людей, иностранцев, которые, приехав сюда, открыли свой бизнес. 저는 한국 사람인데도 한국에서 장사 한 번을 못 해봤어요. Несмотря на то, что я местный житель, я ни разу не занимался бизнесом. 돈도 없고 어떻게 해야 되는지도 모르겠고. Нету денег и не знаю, как это сделать. 근데 파키스탄에서부터 여기까지 와가지고 장사하고 있어, 이 사람들. Но представляете, женщина-пакистанка приехала сюда и открыла свой бизнес. 대단해요, 대단해. Да, я очень уважаю таких людей. 근데 보니까 장사 잘 되는 것 같아요. Мне показалось, что ее бизнес процветает. 그런데 이 아줌마가 돈 버는 법도 알고 한국에 와서도 잘 이제 정착해서 살고 남편 만나 결혼도 하고 아도 낳고 이렇게 잘 살고 있어요. Она живет хорошо, открыла свой бизнес, знает течение денег, вышла замуж за местного, и у нее есть дети. 그러니까 인생을 어떻게 살아갈지 잘 아는 거예요, 이 아줌마가. И эта женщина, она знает способ жизни в этом мире. 그런데 이 아줌마가 단 한 가지 모르는 게 있어요. Но есть то, чего она не знает. Одно. 바로 영적 사실을 알지 못해요. Она не знает о духовной истине. 우리가 하나님의 말씀을 듣고 배우는 이유가 뭔지 Вы 아십니까? знаете, в чем причина, что мы слышим Слово и обучаемся Слову? 이 영적인 사실도 아는 만큼 보입니다. Потому что чем больше мы знаем духовный мир, тем больше мы его видим. 많은 사람들이 교회 다니지만 하나님의 말씀 잘 모르는 경우가 많아요. Очень много верующих ходят в церковь, но не знают Слова Божьего. 특히 많은 사람들이 교회 다니고 자기 예수 믿는다라고 말하지만 예수님이 누군지 잘 모르는 사람들 진짜 많아요. Очень много верующих, которые ходят в церковь и говорят, что знают Иисуса, но на самом деле это не так. 그 사장님한테도 제가 물어봤어요. 교회 다니세요? И вот у этой женщины из Пакистана я спросила, вы ходите в церковь? 안 다닌대. Она сказала, нет. 다녀보신 적 있어요? 물어봤어요. Я спросила, а вы когда-нибудь ходили в 한 церковь? 번을 안 가봤대요. Она сказала, ни разу. 그죠? 또 그런 사람은 또 처음 만나봐요. Первый раз в жизни я встретила такого человека. 그래도 어렸을 때 한두 번은 이렇게 가봤다 하거든요. Ведь обычно люди говорят, что хоть раз в детстве ходили в церковь. 한 번을 안 가봤대요. Но она ни разу не вступила в стены церкви. 그래서 예수 믿어야 될 이유를 제가 설명해 И 드렸어요. я ей рассказала о причине, почему нужно верить в Иисуса. 여러분, 사람은 육신을 가졌습니다. У человека есть плоть. 그래서요, 돈 벌어야 돼요. Нужно зарабатывать деньги. 밥도 먹어야 돼요. Нужно кушать. 잠도 자야 돼요. Нужно спать. 그리고 물도 마셔야 돼요. Нужно пить воду. 그러니까 여러분들 이것 때문에 맨날 열심히 사시는 거 아닙니까? 지금? Именно это и составляет сегодня ориентиры нашей жизни. 먹고 살려니까 돈 벌어야 되잖아요. Для того, чтобы жить и кушать, нужны деньги. 그래서 제가 교회 다니세요? 이렇게 물어봤더니 대답이 안 다녀요. 그 다음에 두 번째 대답이 뭐였는지 아세요? Вы знаете, когда я у этой женщины спросила, вы ходите в церковь, она сказала нет. А второе, что она ответила, 시간 없어요. она сказала, времени нету. 아니, 교회 다니냐고 물어봤는데 시간 없대. Я у нее спросила, вы ходите в церковь? Она говорит, нету времени. 그러니까 한마디로 일요일 날 교회 갈 시간 없다는 거죠. То есть, другими словами, у нее нету времени выделить воскресный день на служение. 왜요? 가게 열고 돈 벌어야 되니까. Почему? Потому что у нее бизнес, нужно открыть этот магазинчик и зарабатывать деньги. 우리가 육신을 가졌기 때문에 돈 벌어야 됩니다. Так как мы имеем плоть, мы должны зарабатывать деньги. 네. 그리고 마음을 가졌어요, 사람은요. Человек также имеет душу 그래서 행복하길 원합니다. и желает, естественно, быть счастливым. 행복하려고 사랑도 하고요. А для этого испытывать чувство любви, 그리고 취미 생활도 합니다. имеет различные хобби, 여행도 갑니다. путешествует. 이거 여러분, 이 두 가지가 사실은 여러분들 인생에서 늘 하는 거잖아요. 그렇죠? На самом деле, вот то, что написано, это вещи, которые каждый день происходят в нашей жизни. 여러분들 인생의 대부분을 이거 한다고 보내시잖아요.
В основном мы и проводим жизнь на этой земле ради вот этого плотского. 그 제가 그 사장님한테도 물어봤어요. 사장님 이거 하느냐고 바쁘잖아. 그러니까 맞대. И я сказал этой женщине, вы же занимаетесь вот этим, зарабатываем денег, обретением счастья, поэтому у вас нет времени. Она сказала, да. 그리고 이제 진짜 본격적으로 잘 벌고 잘 살려고 한국까지 온 거예요. И для того, чтобы на самом деле иметь успех в жизни, она даже приехала в Корею. 파키스탄에서는 돈 많이 벌기 힘드니까 한국까지 온 거예요. 본격적으로 하고 살려고. Почему? Потому что Пакистан это отсталое государство, и там невозможно заработать денег. 근데 제가 그분에게 한 가지를 더 Но 말씀드렸죠. я ей сказал еще об одном. 하지만 사장님은 영혼을 가졌다는 사실. Я сказал ей о том, что вы также имеете дух. 저와 여러분들은 그래서 영적 존재라는 것입니다. И поэтому мы есть с вами духовное творение. 개, 고양이, 돼지 이런 동물들은요. 교회 가서 예배드리는 법이 없어요. У животных, например, собак, свиней, нету такого закона прийти в церковь на служение. 그런데 사람은 예배합니다. Но только человек приносит богослужение Богу. 사람은 기도합니다. Только человек молится, 사람은 찬양합니다. и только человек прославляет Бога. 왜냐? 사람이 영적 존재이기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что это есть доказательство того, что человек есть духовное творение. 그래서요. 우리는 이 세상을 바라볼 때 육신의 눈으로 바라봐야 돼요. Конечно, когда мы смотрим на этот мир плотским взглядом, 어떻게 하면 내가 돈 벌 수 있을까? 어떻게 하면 잘 살 수 있을까? 우리 고민해야 됩니다. да, и должны думать, что надо сделать, чтобы хорошо жить, чтобы быть успешным, богатым. 하지만 그와 동시에 영적인 눈을 가지고도 바라볼 수 있어야 Но 된다는 거예요. также мы должны одновременно открыть духовный взгляд и смотреть на этот мир. 그런데 이 영적인 눈을 우리에게 뜰 수 있도록 도와주는 게 뭐냐? 바로 이 성경이라는 겁니다. Но что же помогает нам открыть этот духовный взгляд? Это Библия, Слово Божие. 그래서 여러분들 이 땅을 살아가는 방법 배우시잖아요. Конечно, мы стараемся и учимся методу жизни, способу жизни на этой земле. 그래서 아는 만큼 보인다는 말이에요. И поэтому я говорю, чем больше знаете, тем больше видите. 그것처럼 이 영적인 사실을 아는 것 또한 중요하다는 겁니다. И очень важно знать духовную истину. 왜요? 우리가 영적 존재이기 때문에. Почему? Потому что мы есть духовное творение. 그래서 오늘 저와 함께 말씀 나누는 가운데 우리가 반드시 봐야 될 영적인 사실을 보는 귀한 날 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы сегодня через Слово Божие открыли духовный взгляд на этот мир. 또 오늘 우리 세 가족이 한 분 계셔서 좀 정확하게 복음을 좀 설명하는 그런 시간 갖도록 하겠습니다. Сегодня у нас присутствуют новые люди, поэтому я сейчас передам точную благую весть. 성경은요 이렇게 말씀하세요. Библия говорит, 창세기 1장 27절에 보니까 우리를 하나님의 형상대로 창조했다 이렇게 말씀하십니다. Бытие 1:27 говорится, что человек сотворен по образу и подобию Божьему. 우리가 알아야 될 영적 사실 중에 가장 첫 번째가 이겁니다. Самая важная духовная истина – это сотворение человека. 하나님을 닮은 영적인 존재로 저와 여러분들이 창조되었다는 Мы 것. сотворены по образу и подобию Божьему, то есть мы похожи на Бога. 그래서 우리는 영적 존재이고요. И мы есть духовное творение. 우리를 영적 존재로 지으신 이유가 Но 무엇이겠습니까? в чем же тогда причина, что Бог сотворил нас как духовные творения? 하나님이 영이시기 때문에 Да 그렇습니다. потому что Бог есть Дух. 그래서 내가 영적 존재가 아니고서는 하나님 알 수가 없어요. Если я не буду духовным творением, я не могу познать Бога. 하나님을 아는 존재로 우리를 만드신 이유가 뭘까요? В чем причина того, что Бог сотворил нас, чтобы мы знали Бога? 하나님과 함께 하나님 주시는 영적인 축복을 누리라고 우리를 영적 존재로 지으신 겁니다. Бог сотворил нас духовным творением для того, чтобы быть вместе с нами и чтобы мы имели духовное благословение. 그래서 원래 인간은 하나님을 알고 하나님과 함께하는 존재였습니다. Изначально человек, он знал Бога и был вместе с Богом, но 그런데 창세기 3장 1절에서 6절에 보니까
인생에 중대한 문제가 벌어지고 맙니다. Но Бытие 3:1-6 совершилось очень важное событие, проблема. 성경은 하나님을 대적한 존재의 이름이 나와요. Потому что в Библии описывается существо, которое противостало Богу. 그게 바로 사단입니다. Это сатана. 이 사단이 아담과 하와를 속입니다. Этот сатана, он обманул Адама и Еву. 그래서 안타깝게도 아담과 하와가 선악과를 따먹는 원죄를 짓고 맙니다. И, к сожалению, Адам и Ева, обманутые сатаной, согрешили, вкусив запретный плод добра и зла. 로마서 3장 10절에 보니까 모든 사람 의인은 없나니 하나도 없다라고 말씀하세요. Римлянам 3:10 говорится, что нет праведного ни одного. 그러니까 아담과 하와의 이 원죄 때문에 모든 사람들이 죄의 문제 가운데 빠지게 됐다 И за 말씀하세요. грехопадение Адама и Евы все люди, рожденные в этот мир, рождаются грешными. 그리고 이 죄 때문에 하나님과 함께 되는 우리가 하나님과 단절되게 됩니다. И вот из-за этого греха человек, который должен был быть вместе с Богом, он разрушил эту связь. 그래서 로마서 3장 23절은 죄로 말미암아 하나님의 영광으로부터 멀어졌다라고 А 말씀하세요. Римлянам 3:23 говорится, что все согрешили и лишены славы Божией. 이 죄 때문에 하나님 잃어버린 것으로 끝난 게 아니라 사단에게 사로잡힌 존재가 되었다고 Но 말씀하십니다. не только человек грехопал, потерял связь с Богом, но после этого он стал находиться в плену сатаны. 그래서 요한일서 3장 8절은 죄를 짓는 자는 다 마귀에게 속했다 이렇게 돼 1 Иоанна 있어요. 3:8 говорится, что сначала дьявол согрешил. 그러니까 원래 인생은 영적 존재로서 하나님과 함께하는 축복을 누렸거든요. На самом деле до грехопадения человек имел благословение с Богом. 근데 원죄로 말미암아 하나님도 잃어버리고 사단에게 사로잡힌 존재가 되었다고 Но 말씀하십니다. его статус поменялся в момент, когда он грехопал. Он потерял связь с Богом, и хозяином жизни людей стал сатана. 여기에서 인생의 모든 문제가 시작이 된 것입니다. И вот с этого и начались все проблемы этого мира. 가장 중요한 것은 우리의 영적인 신분이 바뀌어지게 된 것입니다. Но дело в том, что у нас поменялся и наш духовный статус. 에베소서 2장 1절에 보니까 2장 2절에 보니까 공중권세 잡은 자를 따르는 인생 되었다 이렇게 돼 있어요. Ефесянам 2:2 говорится, что и вы идете по воле князя, господствующего в воздухе. 공중권세 잡은 자가 누구냐? 바로 사단을 Но 말합니다. кто этот князь в воздухе? Это сатана. 하나님과 함께하는 인생이었던 우리가 이제는 사단을 따르는 인생이 되었다. Человек, который был вместе с Богом после грехопадения, стал следовать сатане. 그리고 에베소서 2장 3절에는 불순종의 아들들 가운데 역사하는 영을 따르는 인생이 되었다 И 말씀하세요. Ефесянам 2:3 говорится, что мы идем по воле князя, господствующего в воздухе, сына противления. 그런데 이 사단을 두고 요한복음 10장 10절은 뭐라고 되어 있냐? 도적이라고 표현해 놓으셨어요. Но Иоанна 10:10 еще про сатану говорит, что он есть вор. 저와 여러분들 인생으로부터 모든 것을 빼앗아가는 자라는 겁니다. Он ворует все в нашей жизни. 행복도 빼앗아가고 기쁨도 빼앗아가고 만족도 빼앗아가고 Ворует и счастье, и радость, и удовлетворение, 축복도 и 빼앗아가는 자. благословение. 또 그 대신에 문제와 고민과 근심과 걱정을 주는 자. А вместо этого дает человеку проблемы, переживания, страдания. 그냥 영적 존재인 우리가 하나님을 잃어버린 것에서부터 사실 인생의 모든 문제가 시작이 된 겁니다. Все проблемы человека начались с того, как он духовное творение потерял связь с Богом. 지금 우리가 어떻게 하면 돈 많이 벌까, 어떻게 하면 밥 벌어먹고 살 수 있을까, 이거 고민할 때가 아니라는 거예요. Сейчас не время верующим людям думать, как зарабатывать деньги, чтобы было на что жить, что есть. 영적 존재인 우리에게 어떠한 영적인 문제가 와 있는지 바로 볼 수 있어야 된다는 Мы 겁니다. должны видеть очень четко, какие к нам пришли духовные проблемы, потому что мы есть духовное творение. 이렇게 하나님을 잃어버린 채 사단에게 붙잡힌 인생을 살다 보니 마음과 생각도 무너질 수밖에요. Когда человек, потеряв связь с Богом,
попал в плен сатаны, к нему пришли также и душевные проблемы, и психические. 너무 많은 사람들이 우울증, 조울증으로 고통당하고 있습니다. Сегодня очень многие люди страдают депрессией, агрессией, 악몽을 꾸기도 하고 видят кошмары, 환청을 듣기도 하고 слышат какие-то голоса. 심지어는 귀신을 보기도 합니다. Есть люди, которые видят бесов. 우리 교회에 그 뭡니까 러시아 사람들 귀신 들리는 러시아 사람들 많이 왔었어요. В нашу церковь одно время приходили люди, одержимые бесом. 그래서 어떤 청년은 얼마 전에 만났는데 자기한테서 귀신 좀 빼내달라고 저한테 막 요청하기도 하고. Один молодой человек даже пришел к пастору и попросил: помогите мне избавиться от беса, который внутри него. 마음과 생각이 무너진 인생 돼버린 겁니다. То есть вот жизнь без Бога, она совершенно разрушена. Душевно, духовно и 그래서 психически. 약을 먹지 않으면 살아가지 못하는 인생. И сегодня люди уже не могут жить без препаратов. 약을 먹지 않으면 분노를 조절하지 못하는 인생. Вот эти вот психотропные препараты, без которых человек не может победить гнев. 그러다 보니 그 삶과 육신도 병들게 되는 것입니다. И поэтому, как у человека разрушена душа и психика, к нему приходит разрушение и в жизнь. 원치 않는 실패, 원치 않는 고통, 원치 않는 불행이 막 닥쳐오는 거예요. И к людям приходят проблемы, которые они не желали бы иметь, видеть в своей жизни. 성경은 우리가 하나님을 잃어버리고 사단에게 사로잡힌 그 순간부터 이 모든 고통이 시작되었다라고 말씀하십니다. Библия очень четко говорит, что все эти проблемы начались в момент, когда Адам и Ева грехопали и потеряли связь с Богом. 그러더니 사람들이 이런 문제 가운데 있으니까 이 문제를 해결하고 싶어요. И человек находится в таких проблемах, страданиях и хочет, естественно, их решить. 그래서 열심을 내고 노력을 합니다. И старается, прикладывает усердие, 자기 나름대로의 방법도 찾습니다. ищут различные человеческие способы. 그래서 사람들이요 이렇게 생각하는 거예요. 내가 돈이라도 많이 벌어보자. И люди думают: заработаю я много денег, 내가 공부라도 많이 해보자. буду хорошо учиться, 착하게 살아보자. может быть, буду жить правильной и доброй жизнью. 혹은 종교를 가져보자. Многие люди прибегают к какой-либо религии. 심지어는요 많은 사람들이 우상 숭배도 합니다. И знаете, сегодня большинство людей поклоняется идолам. 그런데 여러분들 이런 거 아무리 한다 할지라도 하나님을 잃어버린 영적인 문제, 사단에게 사로잡힌 이 영적인 문제는 치유가 안 되는 거예요. Но вот таким способом, сколько бы человек ни старался, не получит исцеления, не встретится с Богом и не избавится от духовных проблем. 그러니까 영적인 무너짐 속에서 우리 인생이 고통당하는 이 문제는 절대 해결되지 않는다는 И 겁니다. вот человек духовно грехопал, и эти проблемы нельзя решить человеческим способом. 더 중요한 것은 히브리서 9장 27절에 보니까 사람이 한 번 죽는 것은 정해져 있다 이래 돼 Но 있어요. Евреям 9:27 написано, что человеку однажды положено умереть. 그 이후에는 심판이 있다 И 말씀하십니다. после этого приходит на суд Божий. 즉, 이 땅 떠나가는 날 하나님 앞에 심판받고 모든 사람들이 지옥으로 들어가게 되는 것입니다. И вот когда человек покинет этот мир, предстанет пред Богом на суд Божий и пойдет в вечный ад. 마태복음 25장 41절에 뭐라 돼 있냐? 지옥은 사단을 가두기 위한 감옥이다 이래 В 돼 있어요. Матфея 25:41 говорится, что ад создан для того, чтобы заключить туда сатану. 하지만 사단을 따르는 모든 무리들 함께 지옥으로 들어간다 이래 돼 있습니다. Но все те, кто являются его приспешниками, тоже пойдут в ад. 우리가 하나님을 잃어버린 채 누구를 따랐다라고 말씀드렸죠? Как я до этого сказал, человек потерял Бога, и кто стал обладать их жизнью? 공중 권세 잡은 자를 따랐으니 Князь, господствующий в воздухе. 귀신을 따르는 인생 되었다 말씀하세요. Это значит, что люди следуют за сатаной, за бесом. 그러니 사단과 그의 사자들을 위해서 예비된 지옥에 우리도 함께 들어가는 И 것입니다. значит, как написано в Матфея 25:41, наш статус находится в руках сатаны, и неверующие люди идут поэтому в ад. 그럼 천국은 누가 갈까요? Но кто тогда идет в рай? 하나님께 속한 자들이 가는 겁니다. Те, кто находится в статусе чада Божьего. 하나님의 자녀로 신분이 바뀌어진 사람들이 가는 겁니다. Те, кто смог изменить свой статус от статуса
чад сатаны на статус чада Божьего. 근데 요한복음 1장 12절에는요, 이 신분에 대한 말씀을 하세요. Иоанна 1:12 говорится: 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다 이렇게 돼 있어요. а тем, кто принял его, верующим во имя его, Бог дал власть быть чадами Божьими. 누구를 영접하는 거겠습니까? Кого же мы принимаем? 우리를 구원하시기 위해 이 땅에 오신 예수를 영접하는 겁니다. Мы принимаем Иисуса, который пришел на эту землю, чтобы нас спасти. 누구를 믿는 겁니까? В кого же мы верим? 우리를 구원하시기 위해 십자가 지시고 부활하신 그리스도 예수를 믿는 것입니다. Мы верим в Иисуса, который пришел, чтобы спасти нас и взял на себя Голгофский крест. 그래서 요한복음 3장 16절 뭐라 말씀하시죠? Иоанна 3:16 что говорится? 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자 예수를 보내셨다 이래 돼 있어요. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, 그를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 될 것이다. дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 요한복음 3장 18절 이렇게 말씀하십니다. Иоанна 3:18 говорится: 예수를 믿지 않는 자들은 그것으로 인하여 멸망을 받을 것이요. неверующие в Иисуса уже осуждены, 예수를 믿는 자들은 심판으로부터 해방되는 것이다 이렇게 말씀합니다. а верующий освобожден от суда. 그러니까 누구나 한 번은 하나님 앞에 심판받는데 예수를 믿는 자들은 심판받지 않는다 이렇게 돼 있습니다. Человеку однажды должно прийти на суд Божий, но верующий в Иисуса не приходит на этот суд. 요한복음 5장 24절. Иоанна 5:24. 예수를 믿는 자들은 심판받지 않고 영생을 얻었고 Верующий в Иисуса не приходит на суд, но перешел от смерти в жизнь вечную. 사망에서 생명으로 옮겼느니라. Верующий человек переходит от смерти в жизнь вечную. 사실 이 땅에서 우리가 뭐 마음이 무너지고 생각이 무너지고 삶이 고통당하고 이거는 솔직히 말하면 중요한 문제가 아닙니다. На самом деле это не такая важная проблема человека на земле. То, что нету денег, страдания физические, плотские, душевные. 진짜 중요한 문제는 여기 5번이죠. Самая важная проблема – это 5. 누구나 한 번은 이 땅 떠나가고 심판받습니다. Потому что однажды человеку, любому, предстоит покинуть этот мир и прийти на суд. 그 이후에 천국으로 들어가냐 지옥으로 들어가냐 이건 굉장히 중요한 И 문제잖아요. очень важная проблема в том, что будет после этого суда. Пойдет человек в жизнь вечную или в вечный ад. 근데 하나님을 잃어버린 채 사단에게 사로잡힌 모든 인생들 지옥으로 들어가는 것입니다. Но все люди, которые потеряли связь с Богом, находясь в плену сатаны, обречены идти на вечный ад. 이런 인생의 문제 가운데 지금 저와 여러분들이 걸려 있다는 거예요. И мы все с вами находимся среди этих проблем. 근데 세상은 이걸 알지 못합니다. Но люди не знают об этой проблеме. 막 육신적인 지식은 가득 있어요. Сегодня человек очень образован. 세상적인 지식은 가득 들어 있어요. У него очень большое познание, интеллект об этом мире. 근데 영적인 지식이 없는 겁니다. Но нету духовного познания. 그래서 호세아서 4장 6절 이렇게 말씀하세요. И поэтому Осия 4:6 говорится: 내 백성이 народ мой 지식이 없으므로 망하는도다. гибнет из-за недостатка ведения. 지식이 없어 망한다 돼 있어요. То есть ведение духовного. 그래서 우리는 영적인 지식을 아는 자들이 돼야 되는 것입니다. Поэтому мы должны быть теми, кто знает эту духовную истину. 우리에게 와 있는 영적인 문제가 뭔지를 제가 지금까지 말씀드렸죠. До сих пор я сказал вам о духовных проблемах, которые сегодня есть у каждого человека. 그럼 하나님이 우리에게 주신 답은 무엇이겠습니까? Ну тогда какой же ответ, который дал нам Бог? 문제가 있다면 답도 있을 거 아니에요. Если есть вопрос, значит есть ответ. 성경은 그 답이 바로 예수님이라고 말씀하십니다. Библия говорит, что ответом на эти проблемы является Иисус Христос. 로마서 8장 1절에서 2절에 보니까 Римлянам 8:1-2 сказано: 예수 안에 있는 자는 이제 정죄함이 없다 말씀하십니다. Тот, кто во Христе Иисусе, не имеет осуждения. 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이
죄와 사망의 법에서 저와 여러분들을 해방했기 때문이다. Потому что закон Духа жизни во Иисусе Христе освободил нас от закона греха и смерти. 우리가 하나님을 잃어버리고 사단에게 붙잡힐 수밖에 없었던 이 원죄의 문제를 예수님이 십자가 위에서 완전히 끝내버리신 겁니다. Иисус на Голгофском кресте дал нам совершенную свободу от первородного греха и всех грехов. 그래서 우리는 예수님을 죄악의 문제를 끝내신 참 제사장이라고 부릅니다. И поэтому мы говорим, что Иисус есть истинный первосвященник, который разрушил дела греха. 요한복음 14장 6절 이렇게 말씀하세요. Иоанна 14:6 говорится: 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없다. «Я есть путь, истина и жизнь, и никто не приходит к Отцу, как только через меня». 죄 때문에 다 하나님을 잃어버렸는데 예수님만이 하나님께로 나아갈 길이 되신다 말씀하십니다. Человек из-за греха потерял связь с Богом. Только Иисус есть путь ко встрече с Творцом. 그래서 예수님은 참 선지자가 되십니다. И мы поэтому говорим, что Иисус есть истинный пророк. 요한일서 3장 8절에 이렇게 말씀하세요. 1 Иоанна 3:8 говорится: 아들이 나타나신 것은 마귀가 하는 모든 일을 멸하기 위함이니라. «Для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела сатаны». 히브리서 2장 14절에 이렇게 말씀하세요. Евреям 2:14 говорится: 죽음을 통하여 죽음의 세력을 잡은 자 마귀를 멸하시며. «Потому что тот, кто держит в руках силы смерти, сокрушен был Иисусом». 예수 그리스도는 이 땅에 흑암의 권세를 꺾기 위해 오셨다라고 말씀하십니다. Иисус пришел на эту землю для того, чтобы сокрушить, разрушить силы тьмы. 예수님은 사단의 머리를 깨뜨리신 참 왕이 되십니다. Иисус есть истинный царь, который поразил сатану в голову. 2000년 전에 사람의 몸을 입고 이 땅에 오셨어요. 2000 лет назад Он пришел на эту землю во плоти. 빌립보서 2장 6절에서 9절에 보니까 이렇게 말씀하십니다. Филиппийцам 2:6-9 говорится, 그는 근본 하나님의 본체이시나 что Он и есть Бог, 하나님과 동등됨을 취할 것으로 여기지 아니하시고 и был унижен, 사람의 몸을 입고 이 땅에 오셨고 и пришел как раб на эту землю в образе человека. 죽기까지 복종하셨으니 곧 십자가에 죽으심이라. И был послушен даже до смерти и смерти крестной. 예수님은 하나님 본인이십니다. Иисус и есть Бог. 그분이 사람의 몸을 입고 이 땅에 오셨다. Он пришел на эту землю в образе человека. 그리고 저와 여러분들을 위해서 십자가 지신 것입니다. И ради нас Он был распят на кресте. 요한복음 19장 30절에 보니까 예수님이 십자가에서 죽으실 때 다 이루었다라고 말씀하십니다. Иоанна 19:30 говорится, что когда Иисус был распят на кресте, и последнее, что Он сказал: «Все совершилось». 저와 여러분들에게 와 있는 이 모든 영적인 문제를 십자가에서 완전히 끝내셨다는 겁니다. Иисус решил все духовные проблемы, которые у нас есть на Голгофском кресте. 그래서 히브리서 9장 38절에 보니까 이렇게 말씀하세요. Евреям 9:38 говорится: 자기를 단번에 들이심으로 우리를 구원하셨다. Он стал жертвой, который принес себя ради нас и дал нам спасение. 그래서 우리는 예수님을 누구라고 부릅니까? Мы поэтому говорим о том, что Иисус есть 그리스도라고 부르는 것입니다. Христос. 돈 많이 벌어서 천국 못 갑니다. Даже если человек стал очень богатым, это богатство не открывает ему дорогу в рай. 천국은 공부 열심히 해서 가는 곳이 아닙니다. Рай – это не то место, куда попадают люди образованные и интеллектные. 천국은 착한 사람들이 가는 곳도 아닙니다. В рай идут люди, которые жили на этой земле доброй и порядочной жизнью. 원죄 문제, 하나님을 잃어버린 문제, 사단에게 사로잡힌 이 인생의 근본적 문제가 해결된 사람들이 가는 곳이 천국이에요. Рай – это то место, Царство Небесное, кто смог разрешить проблему первородного греха, проблему сатаны и то, что человек потерял связь с Богом. 이 문제를 해결하신 그리스도 예수를 믿는 자만이 천국에 이를 수 있는 것입니다. Только тот, кто верит в Иисуса Христа, который разрешил эти проблемы и идет в Царство Небесное. 그러니 이제 이해가 되시죠? 왜 지식이 없어 망하는지.
И я надеюсь, что вы понимаете, почему говорится, что народ Божий гибнет из-за недостатка ведения. 영적인 올바른 지식이 없다면 망할 수밖에 없어요. Если у человека нет правильного духовного ведения или взгляда, он обречен на гибель. 여러분 오늘 우리가 누가복음 12장 읽었잖아요. Сегодня мы прочитали Евангелие от Луки, 12 глава. 여기에서 여러분들 58절을 보십시오. В 58 стихе говорится, 이 58절이 뭐냐면 예수를 믿지 않는 자들의 심판을 말씀하시는 거예요. здесь говорится о неверующих людях, которые обречены на суд Божий. 법관이 누굽니까? Кто же такой судья? 하나님이세요. Это Господь. 그러니까 우리가 결국은 하나님 앞에 서게 되는 겁니다. Это значит, что мы в итоге, покинув этот мир, предстанем пред Богом. 그리고 재판장이 너를 옥졸에게 넘겨주어 옥졸이 옥에 가둘까 염려하라 이래 돼 있어요. А судья не отдал тебя истязателю, а истязатель не верг тебя в темницу. 이 옥이 뭐냐? 바로 지옥입니다. Что такое темница? Это ад. 그러니까 인생의 문제 해결되어지지 않는다면 우리는 결국은 지옥으로 갈 수밖에 없다는 거 Если 보여주시는 거예요. человек не решит вот эти духовные проблемы, он обречен идти в вечный ад. 영적인 눈을 뜨고 이 땅을 보시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, открыв духовный взгляд, смотрели на этот мир. 영적인 눈을 뜨고 여러분들 인생을 바라보시기 바랍니다. Откройте духовный взгляд и посмотрите на свою жизнь. 우리가 사는 유일한 방법은 무엇일까요? Какой же единственный способ нам выжить в этом мире? 예수를 영접하는 자, 그 이름을 믿는 자, 하나님의 자녀가 되는 권세를 주신다. Тем, кто верующим во имя Его, тем, кто принял Его, Бог дал власть быть чадами Божьими. 오늘 우리가 예수 그리스도를 마음으로 믿고 마음에 영접하는 시간 갖도록 하겠습니다. Сейчас мы закроем глаза, сложим руки перед собой и примем в сердце Иисуса. 두 손을 모으시고 두 눈을 감으시고 저와 함께 기도하겠습니다. Закройте глаза и повторяйте молитву. 제가 기도하면 저의 기도를 따라서 함께 기도하시면 되겠습니다. Нужно повторять молитву, которую я сейчас произнесу. 기도하겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 감사합니다. Любящий Бог, благодарим Тебя. 이 시간 예수님을 그리스도로 믿고 영접합니다. И сейчас я верю в то, что Иисус есть Христос, и принимаю Его в свое сердце. 예수님은 죄악의 문제를 끝내신 것을 믿습니다. Верю в то, что Иисус дал свободу от грехов. 예수님께서 하나님 만나는 길이 되심을 믿습니다. Верю в то, что Иисус есть путь ко встрече с Богом. 예수님은 사단의 권세를 꺾으심을 믿습니다. Верю в то, что Иисус разрушил власть сатаны. 예수님을 그리스도로 믿고 제 마음에 영접합니다. Верю в то, что Иисус есть Христос, и принимаю Его в свое сердце. 제 마음에 오셔서 저를 하나님 자녀 삼아 주옵소서. Войди в мое сердце и сделай меня чадом Божьим. 저를 구원하신 것 감사드리며 예수님의 이름으로 기도했습니다. Благодарю, что Ты даровал мне спасение, и молюсь во имя Иисуса Христа. Аминь. 아멘. 하나님의 자녀 되심 축하드립니다. Я поздравляю всех с тем, что вы сегодня стали детьми Божьими. 계속해서 예배를 통해 말씀을 통해 영적인 지식을 알아가는 축복 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели благословение и через Слово Божие, через богослужение открывали более духовный взгляд на этот мир. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 구원하심 감사합니다. Благодарим за спасение. 하나님을 바라보는 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы взирали на Тебя. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 А 은혜와 сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа
오직 영적인 지식을 알며 하나님 바라보기를 소원하는 모든 성도님들 머리 위에 Над народом Божьим, который желает открыть духовный взгляд и взирать только на Тебя. 그 가정, 후대, 산업 위에 Над нашими семьями, детьми, бизнесом и местами работ. 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. Пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다. 네. 전사님.